В глубокую миску выкладываем 200 грамм сметаны, у меня она 10%. Всыпаем 180 грамм сахара, добавляем 2 столовые ложки сливочного масла, обязательно оно должно быть мягким, и все хорошо перемешиваем венчиком до однородности. Так как сахар у меня крупный, я отставляю миску в сторонку, и сахар за это время растворится. В отдельную емкость насыпаем пол чайной ложки соды и обязательно гасим кусочком лимона. Вместо лимона можно использовать уксус. Сметана постояла, сахар хорошо растворился, и теперь сюда мы добавляем погашенную соду. Перемешиваем. Полученную массу сразу делим на две равные части. У меня получилось почти по 2 половника. В первую миску всыпаем 2 столовые ложки какао и все хорошо перемешиваем. Берем 3 стакана муки, у меня стакан объемом 250 миллилитров, и постепенно в каждую часть добавляем. Перемешиваем. Сначала у нас получается липкая масса, после чего мы продолжаем постепенно добавлять муку и замешиваем мягкое тесто, которое не липнет к рукам. Вот такое у вас должно получиться тесто. Самое главное не забить его мукой, поэтому регулируйте, может уйти как больше муки, так и меньше. Каждое тесто раскатываем в жгутик небольшой и делим на 3 равные части. Каждую часть я скатываю в шарик. И со второй частью теста я повторяю все то же самое. Берем пергаментную бумагу, выкладываем первый кусочек и раскатываем в тонкий пласт. Мукой я не подсыпаю, и тесто не липнет к скалке. Все очень легко раскатывается. Раскатываем в тонкий круглый пласт. Берем дно от круглой формы, она у меня диаметром 22 сантиметра, и вырезаем окружность. Также прокалываем тесто вилкой для того, чтобы при выпекании оно сильно не пузырилось. Выпекаем при температуре 180 градусов 7-10 минут. Достаем коржи из духовки и убираем обрезки. Они у нас пойдут на украшение торта. Так мы проделываем со всеми кусочками. Вот такие получаются тоненькие и хрустящие коржи. Обрезки мы потом измельчим и будем украшать торт. У нас получилось вот таких вот 6 коржей. Приготовим крем. В глубокую миску выкладываем 600 или 800 грамм сметаны, добавляем 140 или 150 грамм сахара. Это все зависит от сладости крема, какого вы хотите. И хорошо все соединяем. Сметана у меня отвешенная. Я ее просто отвесила от лишней жидкости для того, чтобы получился густой крем. Берем 1 стакан грецких орехов, пересыпаем на сухую сковороду
и подсушиваем. По желанию, грецкие орехи можно очистить от шелухи, но это не обязательно. Пересыпаем в чашу блендера и измельчаем в мелкую крошку. Собираем торт. Блюдо промазываем кремом. Выкладываем первый корж. Хорошо промазываем кремом. Сверху посыпаем измельченными орехами. И так мы продолжаем дальше. Корж, крем и орехи. Накрываем верхним коржом и его мы не промазываем. Промазываем хорошо бока торта. Обрезки пересыпаем в блендер и также измельчаем в мелкую крошку. Полученной крошкой украшаем бока торта. Также по желанию можно сделать сверху на торте небольшие бортики. Приготовим шоколадную глазурь. В сотейник высыпаем 3 столовые ложки какао, 3 столовые ложки сахара, добавляем 2 столовые ложки сметаны, она у меня 10%, и все хорошо перемешиваем ложкой до однородной массы. Отправляем сотейник на огонь и при постоянном помешивании варим до загустения. Масса начала кипеть, снимаем с огня и добавляем 30 грамм сливочного масла. И еще раз хорошо перемешиваем, чтобы масло хорошо растворилось. Глазурь готова, вот такая она получается. И сразу же мы заливаем верх торта глазурью. С помощью лопатки равномерно распределяем по верху торта. Торт можно оставить в таком вот виде, но я решила украсить половинками грецких орехов и также их очистила от шелухи. Но этого делать не обязательно. Даем торту постоять при комнатной температуре примерно 2 часа, чтобы он хорошо пропитался, после чего убираем на 5-6 часов в холодильник. Так как торт я готовила вечером, торт у меня простоял всю ночь в холодильнике. Достаем торт из холодильника, нарезаем и подаем к столу. Торт получился очень вкусный, нежный, со сливочным вкусом. Поэтому обязательно пробуйте, готовьте, у вас все получится. А вам я желаю приятного аппетита и готовьте с удовольствием.